Стройка идет полным ходом. Работают автокраны, экскаваторы, самосвалы. Все по натовским стандартам. По распоряжению руководителя Луганской военно-гражданской администрации Геннадия Москаля на линии разграничения ставят фортификационные сооружения. Прораб из Житомирской области Дмитрий работой доволен. Говорит, пока все идет по плану и под контролем военных. На будильнице автокраны, экскаваторы, самосвалы. Це будівництво здійснюється за стандартами НАТО. Фирма подрядчик из Житомирщины не случайно занялась проектом. Губернатор области о сотрудничестве с неоккупированной Луганщиной постоянно заявляет на деле: в начале гуманитарной помощи теперь прислал своих строителей. Ведь охрана отвоеванных рубежей на сегодняшний день задача первостепенная. Подрядчики за дело взялись смело. В своей области они уже соорудили нечто подобное. Там сейчас проходят учения новобранцев. В Житомире мы побудовали силы комплекс ВОП, да, він зараз на якому проходять навчання, і він введений вже в експлуатацію, на ньому відпрацьовують всі Треновальные стрельбы, стрельбы с резных видов зброя. Ну и такие инше. Пока фортификационное сооружение это просто строительная площадка. Но, по всем правилам, здесь должно быть все необходимое для обороны: огневые точки, окопы, деревянные и железобетонные укрытия для техники и личного состава. Первые бетонные доты, долговременные огневые точки военные успели испытать обстрелами, начиная от автомата, заканчивая танком. И такой натиск сооружений выдержали в полном объеме.